Приветствую всех подписчиков, а также зрителей моего канала. Сегодня третий день работы на объекте, где я буду облицовывать клинкером камин. Первый день ушел на то, чтобы тут устранить всякие косяки от предыдущих мастеров. Сошлифовал выступающие части кирпичей, сделал это все в одну плоскость. Верхнюю часть сошлифовать не получилось, поэтому выровнять ее решено было гипсокартоном. На второй день гипсокартон поклеил на перфикс, а сам камин пошпаклевал плиточным клеем. Теперь поверхность камина приобрела должную геометрию. То есть поверхность полностью выровнена. И теперь нам не составляет труда на тонкий слой клея уложить клинкерные кирпичики. При этом толщина клея не превысит 3 мм. Примыкание к стенам, где у меня гипсокартон не достал до стены, я заделал перфиксом. И на второй день все пошпаклевал также плиточным клеем. И эта поверхность тоже у меня, можно считать, что выровнена и готова под укладку клинкером. Перфикс, конечно, гипсокартон приклеили хорошо, но всю историю данного камина, то есть его постройки, я не знаю, насколько тут стена нагревается, и вот эти все моменты. Поэтому, чтобы у меня в дальнейшем тут при нагревании ничего не деформировалось и гипсокартон не начал отваливаться, дополнительно его зафиксируем дюбель-гвоздями. Сам дюбель-гвоздь подбираем необходимой длины. Он должен пройти у нас через гипсокартон, через пустоту между гипсокартоном и стеной и вот закрепиться дальше в стене. Для этого просто засверлим отверстие и забиваем дюбель-гвозди. В моем случае дюбель-гвоздь со шляпкой грибовидной формы, поэтому для того, чтобы он утопился немножко в гипсокартон, надо сделать небольшую фасочку. Вот грибочек у нас теперь заподлицо с самим картоном. На вырезание таких фасок уходит минимум времени. К тому же тут всего лишь придется не более 25 дюбелей мне зафиксировать. Напомню, что у меня сюда пошел лист гипсокартона, поэтому здесь не больше 3 квадратов. Единственное, где я не буду крепить, так это в том месте, где идет дымоход. Как я и сказал, я не знаю историю создания данного камина, на каком расстоянии там у меня дымоход находится, какая толщина стенки, обмазывался он, не обмазывался. Чтобы не было никаких неожиданных таких ситуаций, в этом месте я просто не буду крепить дюбель-гвозди. Так как если закрепить в остальных местах, этого вполне будет достаточно, чтобы гипсокартон у нас держался и не отвалился. И непосредственно к сегодняшней работе. В прошлый раз я показывал, местами тут отвалился у меня наливной пол. И вот эти выбитые места я тоже выровняю клеем. Клеем для плитки. Почему клеем? В любом случае, если это не выравнивать, то клеем можно было и на слой положить. Не хочу вот это морочиться. При укладывании на слой очень много времени проходит. Легче сначала подготовить поверхность, выровнять ее, и только после этого приступать к укладке плитки. Не всегда это такое однозначное решение, не всегда я его применяю, но именно вот в этих местах у меня будет плиточный клей. Плиточным клеем не только подровняю те места, где у меня выбоины, но также сделаю небольшой слой местами на наливайке. Она залита неровно, и плоскости нет, поэтому придется мне тут тоже использовать плиточный клей. Для этого наливной пол шлифую алмазной чашкой. Та пыль, которая не собралась под кожухом, убирается дополнительно пылесосом.
Ну и далее уже без вариантов. Сегодня буду плиточным клеем тут все выравнивать, поэтому поверхность дополнительно грунтую. Даем теперь грунтовке впитаться и просохнуть где-то в течение часа, а за это время пока снимаю само видео. При этом стараюсь грунтованные места не затаптывать пыльными башмаками. В приготовлении раствора нет ничего особенного. Просто придерживаемся рекомендаций производителя клея. То есть добавляем воды столько, сколько и требует производитель. Не надо стараться плиточный клей сделать более жидким, ну то есть довести его до консистенции наливного пола. Он может потерять в таком случае свои прочностные характеристики. Ну и также не надо его делать слишком густым, так как недостаток воды не позволит плиточному клею отработать со всей химией, которая находится в растворе. Ну и тут дальше все просто. Первый слой как бы немножко втираем, убирая тем самым все пустоты. Ну и тем самым увеличиваем адгезию к стяжке. Далее клея наносим немного с избытком. И выравниваем его, беря за основу вот ровную часть пола. Конечно, если тут еще геометрия по полу будет не очень хорошая, то придется где-то еще маяки поставить. Но у меня хотя бы с этим повезло. И вот пятачок тут где-то 1,20 м у меня ровный. Дальше небольшие завалы. Поэтому за маяк у меня будет вот этот пятачок наливного пола. Плиточный клей, он достаточно липучий, тянется хорошо за пробелом. Поэтому стараться его идеально сделать вот прям сегодня, прям при намазывании и с первого раза, ну, стараться это делать не нужно. Главное не наделать тут больших бугров. Но если какие-то бугорочки будут, то их завтра можно будет почухать вот трапециевидным правилом. И после этого пол уже получит такую достаточно ровную поверхность, на которую можно будет укладывать плитку на гребенку. После окончательного выравнивания поверхность пола вот так смотрится. Где-то плиточный клей достиг толщины 10 мм, где-то сошел на нет. Ну а вот здесь центральная площадка, как я и говорил, она абсолютно ровная, и здесь ничего намазывать не пришлось клеем. На следующий день перед камином уложил клинкерную плитку, при этом применял систему выравнивания от компании DLS. С ней, конечно, нужно быть аккуратным, так как мощные клини, задвигаемые в ушко площадки, немножко раздвигают плитку. Об этом нужно всегда помнить и обращать на это внимание. На этом буду заканчивать. Ход дальнейших работ в последующих видеороликах.